Итак, дети, до конца урока 5 минут. Запишите, пожалуйста, домашнее задание. Доброе утро, Фрося Васильевна. Петрова, ты почему так поздно? Ну, вы понимаете, я вышла из дома в школу. А на улице такой ветер. Я шаг вперед, меня 2 шага назад. Я шаг вперед, меня 2 шага назад. Погоди, Петрова. Если ты шаг вперед, а тебя 2 шага назад, то как ты вообще до школы дошла? Так я смотрю, такой ветер. Плюнула на все и пошла домой.